как ты смеешь на меня орать? Ты вообще... Я ради тебя все потратил. Ты детей родила с тобой. Ты почему пьяный? Я такое себе не заказывал. Хотя все нормально, не пьяный. Пока ты не попробовал пива, я один раз приходил. Вообще от тебя хочу уйти. Ну и пошел надо. Хорошо, что дети не знают, что хорошо. Ну знают, но и что. Ха-ха. Мам, ты меня звала? Да, скотина, я тебя звала. Вот зря вам спасибо. Вы еще младше. Самые худшие дети, которые я родила. Ты на меня. Послушай, если смотреть в доме самую красивую. Вот с такими же волосами попробуем найти. И она будет моя самая любимая. Поняла? Поняла, это твоя новая сестра. А ты меня отправила туда же, где дом. Вместо ее. А ты как я ее одела, тебе ты уборщица, пока папа не пришел. А хотя у тебя и так не было сестры. Я позанимаюсь с ней пока что, чтобы она переоделась обязательно. Так подошла ко мне и поздоровалась, ваша вера, как у тебя своя сестра. Вот, хорошо. Как было бы, если бы вот так. Теперь скажи мне ваше величество. Поняла? А то я маме все скажу, она тебе уже. Здравствуйте, ваше величество. Вот так-то лучше. Мама, я все сделала, молодец. Да? Ну, когда есть, я пойду. Молодец, тут все лучше.